купил в магазине онлайн Trade.ru себе клавиатуру. Мне пришла клавиатура в таком вот пакете от магазина. Сейчас будем распаковывать. Так, сама клавиатура еще упакована в пленку у нас. В такую вот пленку. Снимаем ее. Клавиатура называется Kingston HyperX Alloy Elite RGB. Тут у нас изображена сама клавиатура. У нас здесь показано, что имеется RGB подсветка. Стоят Cherry MX. Сами свечи у нас идут Cherry MX Bron, коричневые свечи у нас тут. Здесь у нас написано. Покажи. Механическая игровая клавиатура. Раскладка у нас русская, английская. Здесь написано официальный спонсор у нас Нави для этих киберспортивных. Так, здесь у нас идет технические характеристики клавиатуры, что она у нас имеет 111 клавиш и свечи Cherry MX. Переходим к распаковке самой клавиатуры. Так, распаковываем. Здесь у нас еще одна коробка такая вот, идет черная. Сейчас она запечатана. Открываем. Вот сама клавиатура на стол с пленки идет. Достаем. Сама клавиатура. Так, посмотрим, что у нас есть в коробке. В коробке у нас имеется такая вот бумажка HyperX. Тут написано не по-русски, по-английски все. Идет еще такая вот бумажка. Так, сама книжка, мануал, у нас здесь написано, что и какая клавиша отвечает за что. Вот все написано здесь. Что у нас еще в комплекте? У нас идет подлокотник для клавиатуры, для локтей. Вот он, тоже запечатан. Мы его откроем. Вот он. Вот такой вот идет. Так. Далее у нас идет запасной набор кейп-капов и вытаскиватель для кейп-капов. Так, и больше ничего. Приступаем к самой клавиатуре. Идет у нас здесь кабель в оплетке. Один кабель идет для подключения самой клавиатуры, второй для подсветки. Кабель весь в оплетке, такой толстый. Длина кабеля 1,8 м. Клавиатура полностью запечатана в пленку. Вот здесь распечатаем такие. Сама клавиатура. Тут металлический ролик у нас, вот металлическая вся часть идет. Так, здесь у нас идет регулируемая подсветка. Вот. Тут стоят Cherry MX коричневые. Послушаем, как они звучат. Имеет тут такой звук. Сами свечи. Сейчас мы снимем одну кнопку, посмотрим, что они себе представляют. Вот, поближе. Вот, свечи у нас коричневые. Вот так они звучат, без кейп-капов. А вот так звучат уже с кейп-капами. Вот, допустим, мы печатаем.
Чем же хороша эта игровая клавиатура? На ней можно играть и хорошо набирать текст, потому что она имеет коричневые свечи. Если бы взял бы я красные свечи, они подошли бы только чисто для игр. А коричневые свечи подходят для игр и для набирания текста. Вот я тоже часто печатаю на ней. Вот, мне идеально она подходит. Также мы протестируем подсветку. Вот я уже подключил саму клавиатуру к компьютеру. Вот так она вот светится. Тут у нас есть кнопка яркости подсветки. Вот раз. Зачем выключить подсветку? Вот раз, такая вот яркость. Вот такая и самая яркая. Дальше у нас есть тут кнопка сменный режим подсветки. Игровой режим включается. Потом графный режим. Когда мы нажимаем, у нас идут вот такие вот небольшие волны по всей клавиатуре, где мы нажимаем. Вот. Далее у нас есть кнопка блокировки пуска. Это типа, когда в игре играем, чтобы игра не сворачивалась. Например, когда вы нажали пуску, эту кнопку Windows, например, чтобы игра не сворачивалась, мы активируем и все. У нас здесь будет гореть вот, что игровой режим активирован. Но когда мы отключаем игровой режим, здесь индикатор уже не горит. Вот такой вот был обзор. Данную клавиатуру я рекомендую к покупке.